Добрый день, меня зовут Владимир, и сегодня мы рассмотрим омоложение организма и оздоровление организма с помощью так называемой турманевой керамики, в данном случае подушки. Вот это турмалин, либо турманевая керамика. В данном случае система Nugabest, такая овальная, без подключения внешних источников обогрева. Фишка этой турманевой керамики в том, что при нагревании внешнем или за счет тела, температуры тела, эти пластины начинают излучать инфракрасное излучение частоты, идентичной частоте человеческого тела. В состав этих керамических пластин в том числе входит и лава вулкана. В данном случае это Nugabest, фирмы Nugabest. Под воздействием этого излучения при внешнем источнике, либо за счет тепла тела, излучаемое инфракрасное излучение размещает ткани тела, и кости, и сухожилия, и мышцы, и кровеносные сосуды, и лимфатические системы. Короче, тело начинает ползти. Создаются очень благоприятные условия для размещения тканей и оживления их. Сегодня мы рассмотрим применительно к шее. Шея – очень тонкая часть тела. Связывает мощный компьютер с основной массой тела. Через шею проходит кровеносная система, лимфосистема, информационные каналы, энергетические каналы. И когда шея зажата, закрепощена, скована, сообщение это очень затруднительное, и бывает и с искажениями проходит информация. Наболела, например, печень чуть-чуть начала о себе говорить, а когда пока сюда приходит, уже вроде бы пятка чешется. Но это утрируя. Шейные позвонки, шейный сустав очень важен в этой системе. И закрепощенность его создает большие неприятности и немалое количество болезней, о которых вы можете прочитать, чтобы я их не перечислял. И важно эту часть, шейные позвонки именно, чтобы они хорошо работали, были как бы эластичны. Я уделял много времени, уделяю для того, чтобы шея была подвижной. Ну, и кроме того, я занимаюсь танцами. Но особенный эффект я почувствовал, когда купил вот эту подушку турманевой керамикой. Фирма Nugabest позиционирует использование именно для шеи, для шейных позвонков. Таким вот образом ложимся просто. И как бы шея зависает. Вот тут у меня сейчас расстояние 2 пальца, 2 сантиметра. Но спустя какое-то время, за счет ползучести шеи и шейных позвонков, у меня затылок опускается на поверхность кровати. И дальше уже ползти не может. Это происходит не сразу. Это не пилюля. Это нужно микрон за микроном, миллиметр за миллиметром. Процесс протекает. Но купил я подушку недавно, около 2 месяцев назад, и уже ощутил ее очень мощный эффект. У меня уже почти уперся затылок в поверхность кровати, и поэтому я большей частью усложняю процедуру использования этой подушки. У меня голова свисает над краем кровати, и здесь уже ничто не мешает дальнейшему ее шееудлинению. Шея становится расслабленной, сосуды, кстати, оживают под воздействием
и, во-первых, растягивающего эффекта, но главное за счет того, что воздействие инфракрасных лучей очень благоприятно сказывается на работе, на омоложении, на оживлении этой части тела, в данном случае шеи. Но, кроме того, я пошел дальше в использовании этой подушки, поскольку у меня было повреждено плечо в Карпатах 3 года назад, и врачи приговорили, поскольку порваны мышцы тела, мышцы сухожилий, то есть были порваны сухожилия, мышцы плеча, бицепса и разрушена губка хряща. Но в течение всего этого времени я занимался плечом, и особенный эффект опять-таки почувствовал, когда появилась эта подушка. Я ложу эту подушку под плечи, под лопатки, и теперь у меня уже вот здесь вот происходит провисание. Раскрывается плечевой сустав, то есть вот как бы сочленение отходит, и теперь сюда имеет возможность заползти, затечь жидкость, из которой формируется сам хрящ, являющийся как бы подшипником, вкладышем подшипниковым. Я тоже использую, и вот сейчас у меня опора есть, затылка, или вариант по провисанию, руки назад, но повторюсь, этим надо постоянно заниматься, уделяя этому времени, но здесь и поспать можно, и вздремнуть, и радио послушать. То есть времени нужно уделять. Приблизительно одна процедура минут 20-30 у меня длится. Как вспомнил, так и воспользовался. Для того, чтобы оздоровиться и молодиться за счет растягивания позвоночника. В дальнейшем я стал использовать для других участков позвоночника. Вот видите, сейчас я его чуть не дальше опустил. Там происходит прогиб. И происходит очень классный вариант оздоровления позвоночника. А позвоночник, его нормальное функционирование, это и оздоровление, и омоложение. Я также стал использовать эту подушку, вложаю вдоль позвоночника. И теперь как бы спина обволакивает эту подушку, и позвоночник расползается уже вот таким вот образом. Тоже прикольно, интересно. И плечи, кстати, разъезжаются. И получается очень классный, омолаживающий и оздоравливающий эффект. Рекомендую. Мне 66 лет, а по подвижности, по гибкости, по растяжкам могу дать фору и молодым.